У многострадальной улицы мира появился новый подрядчик. На аукцион по выполнению капитального ремонта заявился всего лишь один участник, который и стал победителем. Это известная строительная компания ООО «Белоярская Уралэнергострой Механизация», руководителем которой является Анатолий Сайбель. Новый подрядчик улицы мира работает с 2002 года, имеет свой парк строительной техники и специализированное оборудование. В Заречном им было построено множество объектов, среди которых спортивная площадка в ДЮСШ и коттеджный поселок Монтажник. Также в предпраздничные дни определился победитель электронного аукциона на текущий ремонт автодорог в городском округе Заречный. Им стала екатеринбургская компания Дортехснаб. Другая компания Трансстрой Урал, тоже из Екатеринбурга, по итогам конкурсных процедур будет осуществлять стройконтроль за выполнением работ по реконструкции набережной Белоярского водохранилища. По сообщению информационного отдела администрации от 16 мая, оба муниципальных контракта находятся в стадии подписания. По данным информационного отдела администрации городского округа Заречный и редакции газеты «Зареченская ярмарка», Дмитрий Зуб, Виталий Савкин, Александр Сажаев, Белка ТВ.